The most classical definition of yoga Самые классические определения йоги speaks nothing about the asana. ничего не говорят об асанах, в них ничего не говорится. The most classical definition of yoga says В классических определениях йоги that yoga is говорится о том, что йога — это a union between the Jivatma and the Paramatma. говорится, что йога — это союз Дживатмы и Параматмы. Jivatma meaning the individual consciousness, which is you. Дживатма — это означает индивидуальное сознание или мы, я. And finding this union between you and the cosmos. И найти этот союз между собой, между индивидуальным сознанием и космическим, Or between you and your environment. или между собой и окружающим миром. Problem begins when we begin to think that we are different from our environment. Проблема возникает, когда мы начинаем себя, когда мы эту связь между собой и окружающим миром разрываем. Because that is how the logical mind asks us to think. Потому что это то, как логичный ум призывает нас думать. And man is a creature of logic. А человек — это создание, creature, Is a creature, is an animal of logic. это персонаж логический, животное. So by looking at things logically, 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1, То есть все время ища логику в Five. вещах, что 1 плюс 1 плюс 1, еще 2 раза по одному будет 5. we begin to think that everything is separate. Мы начинаем думать, что все находится, все разделено, все по каким-то отдельным I am частям. different from you, is different from her, is different from her, is different. Everything is just separate. То есть все настолько разделено, я отличаюсь от тебя, ты от меня. И разделение во всем. And it is this feeling of separateness И вот это чувство разделенности, which begins to bring suffering to us. которое начинает приносить нам чувство страдания In the body, в теле, in the mind, в уме, in the emotions, в эмоциях, in relationships, в отношениях, at work. в society. работе, в обществе. So what yoga is in its most deepest meaning То есть что йога означает в своем самом глубоком понимании, в самом глубоком смысле, is saying that you are already connected to a more higher energy. Йога говорит о том, что вы уже находитесь в связи, в соединении с какой-то более глубокой, более высшей энергией. Yoga doesn't mean to connect. Йога не означает связываться, соединяться. The connection is already there. Связь уже есть. The practice of yoga is just to remind you again, is to just to give you this experience again of this Практика connection. йоги — это просто для того, чтобы напомнить вам об этой связи, об этом опыте, который был и есть всегда. So everything that we do То есть все, что мы делаем, is to remind us of this. это чтобы напомнить нам об этом, о том, что мы уже часть чего-то большего. And such difficult is this
task, this И настолько сложная эта задача, that so much we must do что так много нужно сделать, to move the energy from material to more subtle connections. для того, чтобы повернуть эту энергию от материального в более тонкие материи. Such strong is our logic. Настолько сильна наша логика, Such strong is the desire for material. настолько сильны материальные желания, That for a lot of people there is not enough mental evolution to think of life beyond the physical. что для многих людей вот этот процесс эволюционный, думать выше материального, он очень сложно. Подняться над материальным. And in the most classical form, that was the goal of yoga. В самых классических формах это и определение definitions, да? Definitely. Определение йоги, это было целью йоги And the goal of your yoga practice. и целью практики йоги. That the reason for your suffering in life, Что причина страданий в your жизни, unhappiness in life, несчастье, your sadness in life, печали, all your greed, anger, jealousy in life, для гнева, для раздражения, жадности, is because you do not understand yourself. все это потому, что мы не понимаем себя. It is like as a small child Это как маленький ребенок, who's only 1 day old. которому всего один день. And you put this small child into a dark room. И вы его в темную комнату заводите, And this child now starts to grow. и теперь этот ребенок начинает расти, And now this child is 5 years. и теперь ему уже 5 лет. And not for a single day did this child go outside this room. И все еще за все 5 лет ни разу он не вышел за пределы этой темной комнаты. So reality for this child is that life is nothing but a dark room. И реальностью этого ребенка становится то, что больше в жизни нет ничего, кроме этой темной комнаты. Because there is no more experience. Потому что другого опыта у него не было. He's never seen the sun in his life. Он никогда не видел солнца. He's never felt rain in life. Он никогда не ощущал дождь. Never seen snow in life. Он не видел снега. Such is the case with us too. И то же самое с нами происходит тоже. Things that we consider normal in life. То, что мы считаем нормальным в жизни, Stress, стресс, anger, emotions of greed, злость, jealousy, чувство жадности, ревности, злости, Strong гнева, desires. сильных желаний, towards material things in life. направленных на материальные Home, car, phone, вещи, clothes. только лишь дома, машины, что там, не знаю, квартиры. Which we think is normal. То, что мы считаем нормальным, Is the same as this child who's never come out of his dark room. это то же, что и для этого ребенка, который никогда в жизни за пределы своей темной комнаты не выходил. There is no other reality that we have seen except for this. То есть никакой другой реальности, кроме этой, он не видел. We've seen our families do it, our friends do it. Мы знаем о том, что в нашей семье это делали, что наши друзья We've read this in the живут newspaper. этим, мы читаем об этом в газетах, We've seen the Новостях. celebrities do it. мы смотрим на людей знаменитых, популярных, которые делают все то же самое. And we've understood this to be our reality. И мы понимаем все окружающее нас как реальность. So all the happiness and the sadness that come from everything that we do, we consider this as normal. То есть и все эмоции, вся печаль, все счастье, все трудности приходят от этого
Мы считаем, что это норма. But how we are not normal. Но это не норма. We are, as a society, as people, we are in disease in this moment. Ну, как общество, как люди, мы болеем в данный момент. In our psychology Нашей психологии, and in our bodies. наши тела больны. Even though people are living longer than before. И хотя люди живут сейчас дольше, чем раньше, But this long life is not equal to a healthy life. но вот эта продолжительность жизни, она не равна продолжительности здоровой жизни. Это не означает, что это длинная жизнь, это здоровая жизнь. People are getting diseased at the age of 40. Люди начинают болеть с 40 лет. Maybe they are living till 80, 85. И, может быть, они доживают до 80, But 85. this 40 years of life they are living on medicine. Но оставшиеся годы, 40, еще там 45 лет, они живут уже на таблетках. Somebody has high blood pressure, somebody has high sugar, somebody has high fat. У кого-то высокий уровень сахара, у кого-то холестерин, у кого-то давление, Somebody has diabetes, somebody has cancer, у somebody has кого-то asthma. диабет, у кого-то астма, у кого-то рак. But nobody is living how a man was supposed to live. Но никто не живет так, как человеку, как человек должен бы жить. Live naturally, live long and die naturally. То есть жить естественным образом, жить долго и умирать естественным образом. People are dying in the hospital. Люди умирают в больницах. And all that is happening И все, что происходит, because we don't understand this connection between Jivatma and Paramatma. и все это потому, что мы не понимаем этой связи между индивидуальным сознанием и And by космическим, not knowing this connection, между собой и Вселенной. И не зная эту связь, what is life, how life works, and what is our place in this life. что такое жизнь, как она работает и каково наше место в этой жизни. And how I must live by giving respect to the rules of life. И как я должен жить, относясь уважительно к правилам жизни. We make our own rules. Мы свои собственные правила создаем. Life says you must sleep in the night, Жизнь говорит нам, ночью надо спать. and we begin to drink coffee and sit on computer all night. А мы выпиваем кофе, садимся за компьютер ночью. And then next day we get up and say, oh, I feel so tired. Even though I slept 8 hours, I still feel tired. Затем мы поднимаемся утром на следующий день и чувствуем, что мы уставшие. Даже если проспали 8 часов, но все равно чувствуем усталость. So who's to blame here? Life or how we live our Но life? кто виноват в этом, жизнь или то, как мы себе строим эту жизнь? So these problems are not new. Проблемы эти не новые. These problems have been troubling us throughout our history. То есть эти проблемы сопровождали нас всю историю человеческого развития. Some wise men understood. Но некоторые мудрые люди поняли это And gave us the system of yoga. и дали нам систему под названием йога. So when we say understanding ourselves, Когда мы говорим о понимании себя, we spoke about this, мы говорим об этих, that yoga says that we have 5 bodies or 5 layers. об этих 5 телах. Йога говорит нам о том, что у нас 5 тел или 5 оболочек. And finding balance, harmony, and a proper flow in all these 5 layers.
И вот это нахождение баланса между всеми этими 5 телами will give you mental and physical balance. дает нам физический и психический баланс. Which, how we said before, which science and doctors like to call psychosomatic health. Это то, о чем, как мы говорили раньше, сейчас ученые говорят о психосоматике. So the 5 layers that yoga speaks about. То есть вот эти 5 оболочек, 5 тел, о которых говорит йога, Are Annamaya Kosha, и это Аннамая коша, Pranamaya Kosha, Пранамая коша, Manomaya Kosha, Манамая коша, Vijnanmaya Kosha, Вижнянмая коша, and Anandamaya Kosha. Анандамая коша. So Annamaya Kosha is the kosha of the physical body. Аннамая коша – это наше физическое тело, So anything which makes up our body, то есть чего состоит наше тело, flesh, bones, skin, organs, ткани, кости, органы, blood, кровь, lymph, лимфа, жидкости в организме. forms our physical body. Все это формирует наше физическое тело. Nervous system, brain, Нервная система, мозг. everything. Anna means food. Анна означает пища, еда. So when we say food, Когда мы говорим пища, it is a way to say something which is material. то есть это путь, способ сказать о чем-то материальном. That's something which is made up of the 5 elements. То есть о том, что он состоит из этих 5 элементов, из которых состоит все. Which is earth, water, fire, То есть вода, земля, огонь, air and space. воздух и пространство, эфир. So these are physical materials for life. То есть вот это физические материалы для жизни. And how we spoke about before, И как мы говорили раньше, that the Western mind only understands this. что западный ум понимает только это, уровень физического тела. That everything is the body, Что все есть тело, and if I have to do something, I must only work on the body. и если мне что-то нужно делать, то я должен работать только на уровне физического тела. Like we said, Как мы говорили, that health then becomes fitness, здоровье в связи с этим становится фитнесом, success becomes only physical, успех становится только физическим понятием, meaning of beauty becomes only physical, понятие красоты также становится только физическим понятием, the emotions of love becomes only physical, эмоции любви становятся также чем-то только физическим. so everything, every fight is going on the level of То есть каждая material. война идет только на физическом, материальном уровне. Борьба. The second layer that yoga speaks about is called the Pranamaya Kosha. А второе тело или вторая оболочка, о которой йога говорит, это пранамая коша Or the body of energy. или энергетическое тело. That inside this physical body Внутри этого физического тела a movement of energy which is happening. происходит движение энергии. And without energy, И без энергии this physical body cannot move. физическое тело двигаться не может. That is the law of nature. И это закон природы. That without energy, Без энергии physical things cannot move.
Физические вещи не могут приходить в движение. Now it can be your car, Это может быть машина, your microwave, микроволновка, your blender, блендер, your floor cleaner, пылесос, your mobile phone. телефон. Without energy, physical things cannot move. Без энергии физические вещи работать не могут. So, for example, Например, when the energy of battery in your phone becomes zero, когда телефон у вас разряжается, then phone just stops. он останавливается. It doesn't matter if you just bought a new phone. Неважно, новый он у вас или старый. If there is no energy inside the phone, Если нет энергии недостаточно, this phone will not work. то телефон работать не будет. In the same way, Таким же you образом, buy a new car вы покупаете новую машину, and you don't put benzene inside, и если не заправите ее, then the car will just stop, то машина тоже не поедет. even if it is a new car. Даже если она новая. Because there is no thing inside which is giving energy to the car. Потому что нет этого элемента, который дает энергию. In the same way, Таким же образом, our body always needs energy. наше тело также нуждается в энергии. And it is this energy which keeps the cells active, the cells moving. И это энергия, которая поддерживает работу клеток, And it is работу тела. the cells which makes up the tissue of the body. И это те клетки, которые создают ткань в теле. It is these cells which then makes these tissues which turn into organs. Клетки, создающие ткани, ткани, образующие органы. It is these organs which becomes organ systems. Органы, которые в итоге образуют системы органов. And it is this system which then makes up the organism. И затем эти системы органов, которые формируют в целом организм. But if there is no energy, Если нет энергии, which gives energy to the cellular level, которая дает на клеточном уровне этот заряд, then the body will just die. тогда тело просто умрет. So the energy that we get То есть вот эта энергия, которую мы получаем to run the body, для того, чтобы тело двигалось, to run the mind, чтобы ум работал, in yoga is called prana. в йоге эта энергия называется прана. In Chinese philosophy, А в китайской философии it is called chi or ki. это энергия носит название чи или ки. We even like to call it soul or duk. Мы даже любим называть это дух или душа. We ask, where is this duk, this soul? And we say, I cannot see it. Если спросить, ну где этот дух, где эта душа, мы же не можем это видеть. But everybody says that I have a soul. Но каждый говорит, у меня есть душа. Most problems in life Большинство проблем в жизни will come because of disbalance of this kosha. приходят в жизнь из-за дисбаланса именно вот этой оболочки, этого тела. If the energy will be more, И если будет больше энергии, будет, да. if the energy will be less, Если будет меньше энергии, then again, соответственно, тоже не заработает. in the same way, Таким же образом, there is energy running in the body энергия идет в теле at a frequency, at some frequency. под определенным напряжением.
at a particular level. на определенном уровне. Too high or too low, Если слишком высоко или слишком низко, then problem begins. тогда начинаются проблемы. Too high and the blood pressure can go up, the temperature can go up, Если слишком высокое напряжение, то тогда и давление поднимается, и температура поднимается. the cells can begin to reproduce, bad cells can begin to reproduce more, autoimmune diseases can come. Тогда начинают клетки не очень хорошие, увеличивается количество этих клеток, аутоиммунные заболевания возникают. If the energy is too low, Если энергия слишком низкая, blood pressure can go low, body can become cold, depression can come. то тогда давление понижается, температура тела понижается, чувствуете холод, можете впасть в Negative emotions депрессию, and thoughts can come. негативные эмоции приходят, мысли. And this body, the energy body, И вот это тело, энергетическое тело, controls both the physical body, which is Annamaya Kosha, контролирует физическое тело, анамая кошу, and the next three koshas, which are the koshas of the mind. и следующие три оболочки, которые являются оболочками ума. So these three koshas, Manomaya Kosha, То есть вот эти три оболочки, манамая коша, Vigyanmaya Kosha and Anandamaya Kosha, виджнянмая коша и анандамая коша, are also all controlled by the Pranamaya Kosha. они также находятся под контролем пранамая коша. So Manomaya Kosha is your То есть манамая Conscious коша mind. – это ваш сознательный ум. We also like to call it the ego. Мы также любим называть его эго. The ego center. Vigyanmaya Kosha Виджнянмая коша is the subconscious mind. – это подсознательный ум, Something which decides what is right and what is wrong. что-то, что решает, что хорошо, что плохо. And Anandamaya Kosha И анандамая коша is the part of the mind which controls the autonomic processes of the body. – это часть ума, которая контролирует автономные процессы в теле. And if you will look at the body and the mind more carefully, И если более внимательно рассматривать тело и ум, then 95% of all the processes are happening automatically. то 95% всех процессов в теле происходят автоматически. Billions and billions of cells inside the body are working without your control. Миллионы клеток работают в нашем теле без нашего контроля. The blood is flowing inside the body without your control. Кровь течет бесконтрольно. When you eat food, digestion is happening in the body without your control. Когда мы принимаем пищу, то процесс пищеварения идет бесконтрольно. Energy is getting transferred to all the cells of your body without your control. Энергия, которая доставляется ко всем клеткам тела, это тоже не под нашим контролем. Lymphatic system of the body is working without your control. Лимфатическая система, которая работает в теле, это тоже не контролируемо. Heart, liver working without your control. Сердце, печень, все это Kidneys работает. working without your control. Почки. Все это то, что работает без нашего контроля. Your body is producing white blood cells, red blood cells every moment without your control. Наше тело продуцирует белые и красные кровяные тельца без какого-то контроля. Your endocrine system is working without your control. Эндокринная система работает
бесконтрольно. The neurons inside the brain are firing without your control. Нейроны внутри мозга также бесконтрольно. So 95% of things are happening without your control. 95% всех процессов, они без участия нашего сознательного контроля. And consciously we can control only 5%. И сознательно мы можем контролировать только 5% всего происходящего. Because the creator of this universe knew Потому что создатель этой вселенной знал, that man is stupid. что человек глуп, If I will give more control, что если я дам больше контроля, he will just say, oh, heart, stop. то тогда человек захочет остановить свое сердце, He will say, oh, white blood cells, don't produce. белые клетки, заставить их не размножаться дальше. So, the creator gave human only 5% control. Создатель дал нам возможность только контролировать эти 5%. But even with this 5%, we do such a terrible job. Но даже эти 5% мы не можем контролировать, делаем это ужасно. If we look at all the things that we do Если мы посмотрим на все, что мы делаем, and all the habits that we have, и на все привычки, которые у нас есть, we are trying to put water on all the hard work of this creator. мы пытаемся всю эту работу этого создателя просто свести на нет. With the choices of food that we eat. С выбором еды, которую мы кушаем. Your job was to eat nice food. Наша работа в том, что чтобы есть здоровую еду, But хорошую we еду. decided to eat chips, hamburgers, Coca-Cola. Но мы едим чипсы, гамбургеры, пьем Кока-Колу. You look at how the mind works, Мы видим, как работает ум. and it is always busy looking at other people's lives. И мы все время заняты тем, что рассматриваем жизнь других людей. So only 5% we had this duty. И вот такая небольшая часть обязанностей, которая нам дана, And even this we couldn't do properly. но даже их мы не можем исполнять правильно. And it is because of this И поэтому disbalance of these 5 koshas дисбаланс, который идет в этих 5 телах, as a result of avidya. это результат авидии. Avidya means either lack of knowledge Авидия означает или недостаток знания, or wrong knowledge. или неправильное знание. Is the root for all our problems. И авидия, невежество, это и есть корень всех наших проблем. So the yoga system was invented Йога-система создавалась to remove this avidya. для того, чтобы убрать это невежество. So when we chant asato ma sadgamaya tamso ma jyotirgamaya. Когда мы поем эти слова в мантре, Asat means something which is untrue. асат означает то, что не истина, ложь. Sat means which is something true. Сат означает истину, правду. Asato ma satgamaya. That, oh my teacher, take me from wrong knowledge to right knowledge. О, учитель, веди меня от неправильного знания к правильному. Tamso ma jyotirgamaya. Tamas means darkness Тамас означает темнота, and jyoti means light. джоти означает жизнь. That I am in darkness, Свет, вернее. show me light. То есть я в темноте, покажи мне свет, выведи меня к свету. Show me the right direction in life.
Покажи мне правильный путь в жизни, Give me the right knowledge in life. дай мне правильные знания. Mrityorma amritam gamaya. That from death take me towards infinity. И от смерти веди меня в бесконечность. Now this has a lot of meanings. Здесь много разных значений. The philosophical meaning for this is Философское значение, that death means that something comes to an end. что смерть означает, что что-то, что приходит к концу. That when death comes, everything finishes. То есть, когда смерть приходит, все заканчивается. But science now says Но наука сейчас говорит, that energy cannot be created, energy cannot be destroyed. о том, что энергия не может быть создана, энергия не может быть разрушена. It can only change Она forms. не возникает и не исчезает, она просто меняет форму. So the ultimate knowledge, the ultimate truth, the final truth То есть последняя истина understanding the meaning of death. – это понимание смысла смерти. Mrityorma amritam gamaya. So avidya is the root of all the problems. То есть авидия, невежество, незнание или неправильное знание – это корень всех. So a system was made by the great rishis, the great yogis of the past, Система была создана великими риши или йогами в прошлом to delete this avidya, this wrong knowledge, для того, чтобы убрать это невежество, эти неправильные знания, which is bringing kleshas into our life. которые приносят клеша в нашу жизнь. Klesha means mental suffering, Клеша означает психические страдания, which is bringing dukkha into our life, которые приносят духу which в means нашу жизнь, sadness. Печаль. Психические страдания, которые в итоге приносят нам печаль. So the great Sanskrit grammarian, Panini, Великий ученый Панини, who gave us the Sanskrit language, который дал нам язык, санскрит, said yoga means union. говорил о том, что йога – это союз. He also says yoga means concentration, Он также говорил о том, что йога означает концентрацию, and yoga also means discipline. а также йога означает Yujiri дисциплину. yoge, yuja samadhi, yuja samyame. That you need a system of discipline, concentration, Это означает, что мы нуждаемся в системе, которая дает нам дисциплину, концентрацию, which will help you understand the union of life. которая дает возможность понять этот союз в жизни. Some teacher says yoga is a discipline or a sadhana. Некоторые учителя говорили о том, что йога – это дисциплина или садхана. Sadhana means endless practice. Садхана означает бесконечная практика. And something becomes a part of your life, like breathing oxygen. И что-то, что становится частью вашей жизни, как воздух. Some text says Некоторые тексты говорят, the goal of yoga is to get spiritual perfection through the control of body, senses and mind. что йога – это совершенство, Perfection совершенство through the control of Через- body, senses and mind. через контроль ума, тела, чувства.
See, your eye sees something beautiful. Смотрите, ваши глаза увидели что-то прекрасное. Beautiful big ice cream. Прекрасное большое мороженое. Eyes become big. Глаза тоже стали большие. And this sends a signal to the mind. И идет сигнал в мозг. Nada. Я подумала о цветочке. Он сам захотел мороженое. Nada. Mind first says, nada. И первое, что сказал ум, да, хочу, надо. And then body begins to say, nada. Затем тело тоже, да, туда же пошло. So something which began from the senses То есть что-то, что произошло через чувства, controls через, both the movement of the mind and the body. контролирует и ум, и тело. Это импульс, который пошел от органов чувств. The sense of taste, the sense of smell, Ощущение вкуса, запаха, что нам дает желание. Два живет человека. Одно, как вкусно пахнет, хочу, другое, куда? Уже 80 килограмм, бывает. Я тут постоянно This is your Manomaya Kosha and Vijnanmaya Kosha. Это вот манамая коша и вижнянмая коша, сознательный и Or подсознательный. like she says, this is your Manas and Buddhi. Или, как Марина сказала, это ваш манас и будхи. Желание и внутренний учитель. So to understand this, Для того, чтобы понимать это, is yoga. нужна йога. Then some text says that yoga is a science. Некоторые тексты говорят о том, что йога – это наука, Because we understand our body, energy and mind in the same way as modern science. потому что мы понимаем наше тело, наш ум, так же, как понимают это и современные ученые. Through finding logical connections between Через нахождение логической связи how they между act and react. Действием и реакцией на действие. We like to call it a spiritual science. Это называют духовной наукой. Yoga Sutra says, Сутры говорят, Yoga's chitta vritti nirodha, or discipline of the movement of the mind is called yoga. то есть контроль колебаний ума – это и есть йога. Or Или becoming the master of your mind is yoga. Или если мы становимся мастером своего ума, если мы его дисциплинируем, мы можем контролировать. Another book, Yoga Vashishta, Йога Васиштха says that yoga is an art говорит о том, что йога – это искусство, to relax успокоение, and discipline the modifications of the mind. успокоение и контроль колебаний ума. Again, no great master, no Ни один великий мастер, great text, no great text, books of yoga. не знал до... Ой, подожди еще раз. No great master Зная великий мастер,
Чего? No master. Ну, Да. нет мастера. Or no book Или нет книги, which is speaking about asana practice here. в которых говорится о практике асаны здесь. How we like to understand yoga. То есть то, как мы любим понимать йогу. Making the body flexible, making the body strong, Сделать тело гибче, сильнее, making beautiful poses. выполнить какие-то прекрасные позы. One of the most important books of yoga, which is called the Bhagavad Gita. Одна из самых важных книг в йоге — Бхагавад-гита. Says Samatvam Yoga Uchyate, or yoga is the balance of the mind. Говорит о том, что йога — это невозмутимость ума. Or yoga is the art of doing your actions. Или йога — это искусство выполнения действий. Another definition which it says is yoga bhavati dukkhaha, which means yoga is the destroyer of all your sufferings. Еще одно из определений — йога — это разрушитель страдания. So all these classical teachers, classical texts, the Vedas, the Upanishads, То есть все эти классические тексты, Веды, Упанишады have a very spiritual meaning for the word yoga. во всех них очень духовный смысл определяет йогу. But as Йогу определяет очень духовный смысл. time kept changing, Но со временем, когда as we started to become more material, когда мы становились более материальным, человечество становилось более материальным, the techniques and the philosophy which was written in the classical texts техники и философия, которые были приведены в классических текстах, became more and more difficult for people to understand. становились все труднее к пониманию людьми. Because they are spending so much time towards the material life. Так как они проводили так много времени какими-то материальными вещами в жизни, Especially in the West, особенно на Западе, where the climate and the nature is not in favor of humans. где климат и природа достаточно суровы для людей. So they have learned one lesson, То есть они для себя усвоили один урок, that they must be masters of this physical environment. что они должны быть повелителем вот этого физического мира, того, что нас окружает, атмосферы. So even though that has brought to humans great achievements, great И success, хотя это принесло человечеству какие-то великие достижения, that even when the temperature is -5 outside, we are inside in comfort. то есть даже если за окном температура минус 25, мы чувствуем себя комфортно. But result of this has been that we have moved far and far away from Но результатом всего этого прогресса было то, что мы все дальше и дальше уходили от истины, the more spiritual aspects of life. от более духовных аспектов жизни. We call nature as wild. Мы называем природу дикой. Animals are wild, temperature is wild, То есть температура дикая, животные дикие. everything is wild around us. Все дикое вокруг нас. And we must use our own brain
И мы должны использовать свой собственный мозг, to make civilization from this wildness. чтобы создать что-то цивилизованное в этой дикости. So we've made homes, offices, Поэтому мы строили дома, офисы, then made automobiles to move from home to offices, создали автомобили, чтобы добираться от домов на работу. find different ways to communicate with each other. Находили различные способы для того, чтобы общаться друг с другом. So we found great physical success. То есть мы достигли большого физического успеха, большого прогресса. But in this process, Но в этом процессе we've lost more subtle energies. мы потеряли более тонкие энергии. Joy, happiness, peace, love, Счастье, радость, мир, покой, friendships, любовь, relationships, дружбу, отношения, humbleness. скромность. All these emotions we have lost. Все эти эмоции потеряны. So something had to be done to remind people of this aspect of life too. И что-то должно быть, что вернуло бы людям этот аспект жизни, эту часть важную. So new masters came, Пришли новые учителя, which said the exact same thing as the old books and teachers, и говорили о тех же вещах в точности, о чем было написано в классических текстах, but in a way with which the modern person understands. но написано, говорили это таким образом, чтобы современные люди, их современники понимали это. Because of the physical life, the physical stresses, Из физического стресса в жизни the problems were physical, emotional, psychological. Проблемы были физические, эмоциональные, психологические. So new techniques came. И новые техники пришли, создались, Which worked not only on the spiritual, которые работали не только на духовном, because spiritual is над impossible духовностью, потому что духовность невозможна, if you are physically, mentally and emotionally unfit. если вы физически, эмоционально, психически слабы. So something had to be done to first make you physically, emotionally and mentally fit. Поэтому что-то должно было быть предпринято для того, чтобы физически, эмоционально, психически вы были здоровы. So new techniques came, И новая техника which were more physical oriented. создавалась, которая была ориентирована больше на физическое. To bring this awareness back to you, to find this difference between how you feel in the body now and how you feel in the body after yoga practice. Чтобы дать вам эту осознанность в том, как вы себя чувствовали, допустим, до практики йоги и после практики. То есть такой фокус на физическом состоянии тела. For example, heavy and pain in the body before practice, without pain and light in the body after Ну, practice. допустим, чувствуем себя тяжело и чувствуем какую-то боль в теле до практики и чувствуем себя легче, лучше после практики. Or again, heavy in the mind, thoughts in the mind before practice, Или, например, тяжесть в уме, какие-то мысли, беспокойство и отсутствие этих мыслей, and relaxed спокойное in the состояние mind after practice. после практики. So this clear difference between good quality and bad quality. То есть тут была такая сильная разница между плохим и хорошим качеством, то, что можно было оценить Of your после body этой and the практики. mind and your emotions. Для ума, тела и эмоций.
то, на чем эту разницу можно было почувствовать. So the new masters Новые мастера gave philosophies which were more physical and less speaking about the spiritual, even though the meaning behind was very spiritual. Вот эти новые мастера давали философию, которая была больше направлена на физическое, хотя за всем этим стояла духовная философия. So the father of modern yoga, which again made yoga popular, И отец современной йоги, который снова сделал йогу популярной, T. Krishnamacharya, Кришнамачарья, says regulate the breath, говорил о том, что регулируйте дыхание, link the mind with the God in your heart, соедините ум с Богом. which is again speaking about the body, mind, breath. Опять же тут говорится о теле, дыхании и уме. And this connection will bring you happiness. И вот эта связь между телом, умом и дыханием, она принесет вам счастье. So he's speaking to the kind of people who cannot even breathe properly, То есть он говорил who cannot even move с properly, людьми, eat properly. которые не могли ни дышать правильно, ни ходить, ни сидеть, ни есть, питаться. So how you must first prepare your breath, prepare your mind, prepare your body. То есть то, как вы должны сначала подготовить свой ум, свое тело, свое дыхание. One of the most popular teachers in the West, Один из самых популярных учителей на Западе, B.K.S. Iyengar, Айенгар, said it is through the alignment of my body or through the discipline of my body говорил, что именно через выравнивание тела I found discipline in my mind, my intelligence and the self. я открыл выравнивание моего ума, истинного я и интеллекта. So nowhere is he saying that I am doing a physical practice to keep myself physically fit. Нигде он не говорил о том, что я практикую физически для того, чтобы быть только физически здоровым. He says I am moving the body Он говорил о том, что я работаю с телом to find alignment in my mind and intelligence and the self. для того, чтобы выровнять свой ум, выровнять истинное я и интеллект. K. Patabi Joyce of Ashtanga Yoga says yoga is 99% practice and 1% theory. Патахи Джойс говорил о том, что йога это 99% практики и 1% теории. Or if you are thirsty for water, Или если у вас жажда, then theory of water will not finish this thirst. то теория о том, какая вода и что она из себя представляет, она вам эту жажду не утолит. So if Natalia says I am feeling thirsty, Если я говорю, что я хочу попить, and I say water, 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 а он мне только рассказывает о воде. H2O, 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 mineral water, drinking water, cold water, hot water, О видах воды, минеральная, photo of water, покажет мне фотографию воды, water from its Sentuki. фото из источника. So this will not finish her thirst. То есть это мою жажду не утолит. The only thing which will finish the thirst is the direct experience of drinking this water. Что утолит мою жажду, это просто прямой опыт, когда я реально эту воду пью. In the same way, you can read all the books of yoga, То есть таким же образом можно прочитать все книги по йоге from morning till evening. с утра до вечера читать. But till the time you don't practice, Но до того момента, пока вы не будете практиковать, nothing will change. ничего не изменится. So 99% practice, 1% theory. Поэтому в этом смысле 99% практики, 1% теории. And son of T. Krishnamacharya,
сын Кришнамачарьи, TKV Desikachar. Desikachar, He is known for modern yoga therapy он известен в современной йога-терапии, called Vini Yoga. называется Вини-йога. And he says mastery of yoga is measured by how it affects our day-to-day living, our relationships, and how it brings clarity and peace of mind. Говорил о том, что мастерство йоги действительно измеряется тем, как она влияет на нашу повседневную жизнь, как она улучшает наши отношения и как она способствует ясности и спокойствию ума. And this clarity comes by working on the body, by working on the emotions, by working on the mind. И эта ясность приходит нам при работе с телом, при работе с эмоциями, при работе с умом. So working on the Annamaya Kosha, the Pranmaya Kosha and Manomaya, Vijnanmaya, Anandamaya Kosha. То есть работа со всеми этими 5 телами, физическим телом, энергетическим, а также 3 телами ума. Swami Shivananda, Еще один, another important figure in modern yoga, еще один очень важный образ в истории йоги. says that mind is responsible for feelings of pleasure and pain. Говорил о том, что ум отвечает за чувство удовольствия и боли. So discipline of this mind is the highest yoga. И поэтому контроль над умом – это высшая йога. Похож на моего брата, один. Миша. So now there are two things to understand. И теперь 2 момента нужно понять. One thing is called yoga, Одна вещь – йога, which is a state of balance. которая означает стадию баланса. Balance between the body, Баланс между телом, mind, emotions, умом, эмоциями, physical and the cosmic. физическим и космическим. That is yoga. Вот это йога. And then there are techniques and practices which will take you towards this goal. А еще это техники и практики, которые вас к этой цели ведут. So now to clearly understand that you are practicing yoga or not. И теперь поймите, практикуете вы йогу или нет, ясно, понимаете. So if your practice is taking you more close to all these things that we said, То есть, если ваша практика продвигает вас ко всем тем вещам, о которых мы только что говорили, then that is a yoga practice. тогда это практика йоги. If even after 5 years, 6 years, 7 years of practice, you are not getting the results that we spoke about, Если даже через 5, 6, 7, 8 лет практики вы не получаете тех результатов, о которых мы говорили, then maybe you are practicing something else in the name of yoga. тогда, может, вы практикуете что-то еще под этим названием, под именем йоги. The presentation is more long, but we will finish. Презентация это дольше длится, она длинная, но мы закончим With one reason с одной причиной. why everybody must practice yoga. С одной причиной, почему все должны практиковать йогу. And when we say practice of yoga, it doesn't only mean asana practice. И когда мы говорим практика йоги, это не означает только практика асан. It means a nice balance between asana, Это означает хороший баланс между асанами, pranayama, пранаямой, mudra,
мудрым, chanting mantra, пением мантр, relaxation, yoga nidra, расслаблением, йога-нидрой, shat karmas, очистительными техниками шаткармами, and practicing your yams and niyams. а также практикой ваших собственных ям и ниям, моральных и этических принципов. And one of the reasons why everybody must practice yoga И одна из причин, почему все должны практиковать йогу, is the amount of stress that we have in today's life. это тот стресс, который всех нас окружает в этой жизни. So stress simply means how the body responds to a difficult situation. Стресс, если просто, то означает, как тело реагирует на какие-то ситуации. To a difficult situation. На трудные ситуации. And it is a system И эта система, which has been given to us naturally for our survival. которая была дана нам для нашего выживания. So when we see a difficult situation, То есть, когда мы трудную ситуацию какую-то видим, our body automatically prepares itself to this situation. наше тело автоматически готово к этой ситуации. For example, Например, you suddenly see an angry dog running towards you. неожиданно видите злую собаку, которая бежит на вас. So now suddenly И теперь неожиданно the body begins to automatically change its energy. и в теле начинается меняться энергия. Automatically, without your control. Автоматически, без вашего контроля. Or you see 3 dogs coming at you. Или, может быть, вы видите 3 больших собак, которые бегут на вас. So what happens suddenly? Что происходит неожиданно? The eyes becomes big, Глаза большие, heart begins to pump fast, сердце бьется чаще, breathing becomes more fast. более быстрое дыхание, Suddenly adrenaline in the body increases, неожиданно адреналин в теле повышается, energy goes into the hands and the legs, энергия, которая сразу же приливает к and you wish конечностям, to just run. и вы просто решаете бежать. Yeah? Or you think, I'm very strong, I will just fight with this dog. Или, может быть, думаете, что я очень сильный, поборюсь с этой собакой. Or you just see the dog and you just fight. Или впадаете в ступор и падаете в обморок. So 3 things happen. Ну, 3, да. 3 реакции, которые возможны. And when the dog goes away, or when you have run enough away from the dog. Или когда собака отойдет, убежит, или вы когда достаточно далеко убежите от собаки, Then the body relaxes. то тогда тело снова расслабляется, успокаивается. So response to stress is a natural instinct of the body. То есть ответ на стресс – это естественный инстинкт организма. But how our modern society is, Но до того, каково наше современное общество, it produces stress without an end. вот этот стресс, он происходит бесконечно. I must make money, I must pay my rent, I must pay my credit. Мне нужно заработать деньги, я должен там заплатить кредиты или там, не знаю, I аренду. must worry about my face, about my body. Я должен заботиться о своем теле, о своем лице. I must go to work every day, I must be in traffic for 4 hours. Должен ехать на работу, в пробке стоять. There is less time and more work to do. И у меня мало времени, так много надо сделать всего. This year I couldn't make a holiday because of this virus. В этом году я не съездила в отпуск из-за этого вируса. So all these things, how our modern lifestyle То есть все вот эти вещи, ну, то, какова наша сейчас современная жизнь, has made our life comfortable. Они сделали нашу жизнь комфортной, But at the same time, it keeps giving us this stress.
Но это продолжает давать нам этот стресс, because you must always pay for this comfort. потому что мы все время за свой комфорт должны платить. And for this we must always do something. А для этого всегда нужно что-то делать. So the stress of always working for living То есть вот этот стресс все время работать для того, чтобы жить. is a never-ending stress. Это стресс, который никогда не кончается, не заканчивается. And this never-ending stress И вот этот бесконечный стресс, has some negative effects on the body. он имеет свои негативные последствия на тело. So on the brain and the nerves, На мозг и нервы, feeling of headache, головная боль, depression, депрессия, lack of energy, недостаток энергии, sadness, печаль, nervousness, нервозность, anger, гнев, irritation, раздражение, problems of concentration, проблемы с концентрацией, memory problems, проблемы с памятью, difficulty in sleeping, бессонница, mental problems like panic attacks, психические проблемы, такие как панические атаки, anxiety, тревожность. all affect the brain and a result of stress on the brain and the nerves. И все это тот эффект, который оказывает стресс на наш мозг и нервную систему. On the heart, По отношению к сердцу, faster heartbeat, ускоренное сердцебиение, rise of blood pressure, повышение кровяного давления, high cholesterol, высокий холестерин and risk of heart attack. и риск сердечных приступов. On the stomach, На желудок, stomachache, боли в Ха- желудке, high acid, повышенная кислотность, increase of weight, увеличение массы тела, indigestion, плохое пищеварение, causing the body to produce toxins, выработка токсинов, increased and decreased appetite. а также увеличение или наоборот пропажа аппетита, уменьшение аппетита. Some people begin to eat more, Кто-то в состоянии стресса начинает больше есть, and some people just completely lose their appetite. а кто-то полностью теряет аппетит. Then on the pancreas, На поджелудочную железу pancreas, increased risk of diabetes. стресс влияет в плане того, что здесь повышается риск развития диабета. Then on our intestines, На кишечник problems like diarrhea такие проблемы, как диарея or constipation, или запор, or another digestive problems like always having pain, lack of toilet, или такие всё время постоянные какие-то боли, нерегулярный туалет, or very hard toilet, pain during toilet, боль во время дефекации, or sometimes even blood during toilet. или иногда даже кровь во время дефекации. Then on our reproductive organs, На репродуктивную систему for women irregular and painful menstruation time, стресс оказывает также влияние для женщин, это может вызывать нерегулярность в цикле, reduced или больные вот эти критические дни, когда боль, reduced sexual desires, уменьшение сексуального желания, for men impotence, для мужчин импотенция, low sperm production, не производится сперма, and again low sexual desire.
низкий уровень сексуальной активности, желания. And then other problems like acne on the skin, А также другие проблемы, такие как прыщики на pain in the коже, muscles, мышечные боли, weakened immune system. слабая иммунная система. All these are symptoms of stress in the body. Все это, вышеназванное, это проблемы, которые связаны с высоким уровнем стресса в теле. So there are two ways to fight this stress. И есть два пути, чтобы с этим стрессом бороться. Either artificially or naturally. Или искусственным путем, или естественным путем. So either you can use tablets, medicines, injections, Либо использовать для борьбы со стрессом уколы, таблетки. always go to the doctor Все время ходить к врачу or to a psychiatrist. или психотерапевту, психологу. Or use natural techniques Или использовать естественные природные техники, like yoga, like Ayurveda, like Qigong, такие как йога, аюрведа, цигун, to balance the stress in your life. для того, чтобы стресс в своей жизни балансировать. And just because of this, everybody must practice yoga. И даже только поэтому все должны практиковать йогу. If not because of understanding your connection with the Если cosmos, не в связи с тем, что мы хотим понять свою связь со Вселенной finding your meaning in life, и найти себя, finding смысл your жизни, higher purpose in life, какую-то высшую цель в жизни, but just to keep yourself physically healthy, но просто быть физически здоровым, not fit, физически, healthy. А? Not physically fit, physically healthy. физически здоровым, не стройным, Not не, physical fitness, but не physical физический, health. да, не физический фитнес, а физическое именно здоровье. You can be physically fit, Потому что можно быть очень подтянутым физически, выглядеть nice cubes Хорошо. here, nice chest here. тут красиво, там. But this doesn't mean physical health. Но это не означает физическое здоровье. So just keeping yourself healthy, То есть сохранять физическое здоровье и психическое, да? of the body, of the emotions, of the mind, Здоровье тела, здоровье ума, здоровье в эмоциональном плане. is a reason to practice yoga. Все это причины, чтобы практиковать йогу. Not this yoga which we practiced. Не наш комплекс, который мы делали, не только его, not only, Not only. не только. It is more towards physical fitness than physical Потому health. что все-таки эти комплексы, они больше направлены на физический фитнес, и на физическое здоровье. Physical health will include a lot of more practices of yoga. Физическое здоровье включает еще больше практик йоги, поэтому их тоже надо в свою практику добавлять. So this is the real meaning of yoga. Вот в этом и есть реальный смысл, реальное значение йоги. Yoga and practices of yoga. Йоги и практики йоги. So goal must not be to just take the leg here, То есть цель не положить себе ногу за голову, but to work upon your balance. но работать над своим балансом. Что-то. The Western teacher which says yoga is balance, so let's practice balancing poses. Западный учитель может вам сказать йога-баланс, давайте будем практиковать баланс. Balance на руках. Стойка на руках. And then after 5 years you say, I cannot find balance in my life.
через 5 лет вы можете сказать, что я не могу найти баланс в своей жизни. And your teacher will say, because you couldn't find balance on the hands. Потому что ты все еще не стоишь на руках. Очень круто. So this is when teachers don't understand yoga. То есть, если этот случай, то просто учитель не понимает. And they are just only trying to add philosophy for a complete physical practice. И просто пытаются добавить философию в полностью физическую практику. Because they don't have any more training than this. Потому что другого обучения они не знают. They only know this fizculture, Только физические, fizculture. физкультуру. And now they are just trying to add some old philosophies to make it sound like this is yoga. И просто пытаются добавить туда что-то из древней философии, чтобы это звучало как-то похоже на йогу. So I hope this small presentation increased your understanding of what yoga really means. Я надеюсь, что эта маленькая презентация увеличила ваши знания и понимание йоги, что на самом деле йога означает. There is still a lot to learn. Unfortunately, our time here in this course has come to an end. Много есть о чем поговорить и изучить, но, к сожалению, наше время на этом курсе подходит к концу. If any questions, then we can take 10 more minutes. If no, then we can end the lesson. Если есть какие-то вопросы, мы можем еще какое-то время провести, может быть, еще минут 10. А если нет, тогда мы закончим. Первый вот Айенгар как сказал, что через тело мы можем ум свой успокаивать, успокаивать тело. Но ведь когда мы асаны делаем, это же тоже определенная самодисциплина. Вот я, например, когда в асане стою, то есть даже у Айенгара в этой йога-типике написано, что когда вы стоите, нужно вот так относиться, вот как и в жизни. Если есть какая-то сложность, то йога это же определенный самоконтроль, да, такой. То есть мы учимся, то есть мы сами себе создаем условия неудобные, да, вот в асане, когда нам тяжело, и учимся успокаивать ум. То есть получается, мы через тело таким образом тоже же можем достигать какой-то самодисциплины, которая в дальнейшем будет вести нас вот по этому пути. What is the question? A вопрос? Вопрос. То есть помогает ли асаны? Понятно, что асана это не йога, но в том числе же это часть йоги, да, и это тоже может помогать нам на этом пути. So, how we said during presentation, Как говорилось в презентации, that as our life became more material, что с тем, как наша жизнь становилась все более материальной, our understanding of the spiritual became less and less. наше понимание духовности становилось все меньше и меньше. Духовной составляющей. So, Iyengar, through his own understanding of yoga, Айенгар через свое собственное понимание йоги made his own style. создал свой собственный стиль. How we said before, not psychosomatic, somatopsychic. Как мы говорили, для этого не психофизический, соматический, да, а наоборот. Somatopsychic. So all these symptoms of stress that we spoke about То есть now, вот эти все симптомы стресса, о которых мы говорили, through the practice of asanas you can control them. через практику асан вы можете контролировать их. For example, practicing child's pose will relax the mind. Например, практикуя позу ребенка, вы успокаиваете ум. At the same time, it will put pressure on the digestive system, which will help to reduce gas from the stomach. В то же время тут идет давление такое на живот и в плане газообразования, если это... So we never said that asana is not yoga. То есть мы не говорим, никогда не говорили о том, что асана это не йога, но счастливы. Asana is an important part of yoga Асана это важная часть йоги, just because of the way we live our life.
в связи с тем, как мы живем сейчас, с образом жизни. But there is, so for example, if you have to go to a building to floor 25, Ну, допустим, если вы поднимаетесь на 25-й этаж здания, so for example, if you live on floor 25, живете там. so Iyengar yoga Йога Ингара or philosophy of yoga as given by Iyengar или философия, которая дана была Ингара, will only take you till level maybe 8 or 9. она доведет вас до 8 или 9 этажа. But you live on the 25th floor. Но вам еще нужно пройти, вы на 25-м живете. So it will take you from 0 till 9. То есть от 0 до 9 дойдете. So you will feel progress, Вы будете чувствовать прогресс. that something changed in me in the last 2 years. Что что-то меняется во мне за последние 2 года. But after a particular point, Но после какой-то определенной точки it will not take you, дальше вы уже не сможете пойти. because it is working on only one aspect of yoga, which is asana. Потому что это работа только с одним аспектом, с асаной. The other aspects, Другие аспекты, prana, pranayama, mantra, shatkarma, bhakti, dharana, pratyahara, dhyana, samadhi, all these are not part of this philosophy. все это не часть этой философии, его философии. Maybe in philosophy he speaks about this, Может быть, в философии он говорил об этом, что ж признаем есть. but it is not a part of the yoga practice. Такая скучная книга. Но это не часть. Even if you will read Yoga Dipika, Если даже будете читать Йога Дипику, then first part of this book speaks about the philosophy of yoga. то первая часть этой книги говорит о философии йоги. So one thing is philosophy, То есть одно это философия, that is theory. и это теория. But how do you put this philosophy into practice? Но как вы эту теорию затем в практику The technique привносите part. технически? The technique part is missing. Вот эта техническая часть, она утеряна. So for example, yams and niyams. in life. Например, ямы и неямы. So yams and niyams you cannot learn through asana practice. Ямы и неямы вы не можете изучить через практику асан. Or deep levels of pratyahara, dharana and dhyana. Или глубокие уровни концентрации, Witnessing, медитации. concentration and meditation. You cannot do through Отличие от внешних восприятий, концентрации, медитации вы не можете изучить through the philosophy of Iyengar yoga practice. через философию, через практику Айенгара. For some things you must be in this position. Для каких-то вещей вы находиться должны в этом положении. And his philosophy is not a classical philosophy. И его философия – это не классическая философия, It was made for his people in his time. она была создана для его людей в его время. Because he himself, as he saw the situation, kept making philosophy. Потому что то, как видел он ситуацию в тот момент, вот такая философия была им создана. Of his practice. Not the philosophy of yoga, but philosophy of his его practice. практики. If you see his documentary, Если вы документальные о нем смотрели, it has a translation in Russian. там есть The Light of перевод Yoga. Свет йоги. He himself said Он сам сказал о себе, that my philosophy of practice kept changing in the 40 years of my teaching. что моя философия моей практики менялась в течение 40 лет практики. As I kept becoming more old, my philosophy kept changing about the practice. То есть, когда я становился старше, моя философия менялась. So philosophy kept changing according to the practical situations which he faced during this time. То есть философия практики менялась в зависимости от той ситуации, в которой он в разные жизненные этапы находился. But our situations in life are always changing, always dynamic. Но наша ситуация в жизни тоже все время меняется, она все время динамична. For example, 2020, COVID pandemic. Например,
2020 год сейчас, вот эта пандемия. People are losing jobs, Люди теряют работу, losing their peace of mind, теряют спокойствие uncertain ума, future, people are getting sick, community is getting low. люди заболевают, люди не видят будущего. So just asana practice cannot work on all these levels. И просто практика асан, она на всех этих уровнях работать не может, чтобы эти проблемы Maybe решать. downward dog will relax you for 15 minutes. Может быть, собака мордой вниз и расслабит вас минут на 15. But still you cannot sleep in the night because you always worrying about future. Но вы все еще не можете заснуть ночью, потому что постоянно думаете о будущем. Maybe chanting will help you. Может быть, пение поможет вам. Maybe pranayama will Мантра, help you. может быть, пранаяма поможет. So that is why Поэтому the practice of Yoga Dipika is not a complete practice. Поэтому практика в йога-дипике это не полная практика, Because it is taking you only to a certain level. потому что она на определенный уровень только выводит. Yoga Sutra says that the final goal of practice Йога-сутра говорится, что финальная цель практики is Kaivalya. Kaivalya. Kaivalya means freedom. свобода означает. That you are living this life Мокша. or moksha. That you are living this life, То есть вы живете в эту жизнь, but you are free from this life. но вы свободны от жизни. So, philosophy of Iyengar Yoga will Свобода not от take you желаний, to свобода this. от страданий. Will not take you to this level of Kaivalya. То есть практика Иенгара, она не может вас на вот этот уровень мокши ввести. For this, you must be in deep meditation. Для этого нужно глубокой медитации быть. Where something changes on the level first of your brain, Что сначала меняется на уровне мозга, there is new neuroplasticity which happens in the brain. и New connections which are made in новые the brain. связи нейронные, которые там образуются. Something changes in your emotion, something changes on your endocrinal level, Что-то меняется в ваших эмоциях на уровне эндокринном, something changes then in your mind, затем что-то меняется в вашем уме and something changes in your soul. и душе. For this, the practices have to be more deep. Для этого практики должны быть более глубокими. 5 minutes of one pose, then 5 minutes of another pose, then 5 minutes of another pose, then 5 minutes of another pose, then another pose, will not bring you this. То есть, Спасибо. А второй вопрос, вот у меня лично такой опыт был, и вот я сталкиваюсь, с людьми общаюсь, которые тоже по духовному пути идут, и очень часто так бывает, что когда начинаешь там нужно контролировать ум, там, да, и получается, что ты превращаешься вообще в какого-то сухаря, вот я не знаю, то есть как найти вот этот баланс между тем, что мы, себя ограничиваем, и в то же время позволить себе, жить, как-то проживать, получать какие-то краски жизни, потому что иногда бывает непонятно. if you will be very strict in Uh-huh. all this control of your mind, Mm-hmm. you will be very dry in your life. You will not even see the colors There is of life, balance. pleasures, enjoyment. See, again, problem here is in the philosophy. Опять же, проблема здесь в философии. Because you understood the concept incorrectly. Потому что концепция понята неправильно. Because how you said now, at least this is what I understood through translation. Может, как вы сказали, может быть, я надеюсь, я правильно перевела, что You said if people will always control the mind, if you always control your mind, Да. you will become so dry that you will not see this joy of life, these colors When of life. Buddhi is strong as a mind, it's такой сразу... Too strong. When Buddhi too strong. И ты ходишь как зануда такая. see, yoga never says control the mind. Йога никогда не говорит о контроле ума. It always says control the movement of the mind. В йоге говорится о контроле колебаний ума.
So moment you try to control the mind, here is when suffering begins. В момент, когда вы пытаетесь контролировать свой ум, вот здесь начинаются страдания. That I must control my mind. Потому что я должен контролировать свой ум. So thoughts are coming, I must control my mind. То есть мысли приходят, я должен контролировать So ум. 100 chaturangas. I'm coming to this point. Он подходит дальше. So first is this wrong philosophy. То есть первое это неправильная философия, And second, и второе это when we say control, когда мы говорим контроль. there is a difference between Indian understanding of control and Western understanding of И control. здесь есть разница между индийским пониманием контроля и западным пониманием контроля. Western understanding of control is like how man controls animal in a circus. Западное понимание контроля это как человек, который контролирует животных в цирке. When I say sit, you must sit. When I say run, you must run. When I say jump, you must jump. То есть, когда я говорю сидеть, должен сидеть, когда бежать, бежать, когда прыгать, прыгать. So you begin to train yourself like this. И мы начинаем тренировать себя. How you begin to train this dog in a circus. Как мы тренируем животных в цирке. Result from this Результатом этого is you become dry in life. вот эта сухость, которая потом в жизни начинается как-то. And it is result of this. И это результат этого. That what you thought as discipline, as control, is again a disbalance. Потому что то, что мы думали, что это контроль или дисциплина, это опять же дисбаланс. When you said, I made the buddhi more strong. Когда я говорю, я будхи делаю более сильным. No, always it is this. Don't do this. Don't do this. Don't do this. Когда все Don't do время this. Don't запрет. do this. Это Don't нельзя, do это this. нельзя, это нельзя. It is like because this training, understanding of this word, control, discipline, stop was incorrect. Потому что вот это понимание контроля, остановки, дисциплины неправильно. Because было. only read the book, yoga, control the mind. So I must just control the mind. Если только прочитать, что йога – это контроль ума, должен контролировать ум. Because here is only black and white words. Потому что здесь только черно-белое. And your mind understood this only logically, because that is how the Western mind works. И ум это понимает только логически, но это то, как западный ум работает. Yoga never says control. There is a difference between controlling and disciplining. Есть разница между контролем и дисциплиной. So when you discipline your child, Когда вы дисциплинируете своего ребенка, you don't воспитываете, put, discipline doesn't mean that you will put your child in this terror all the time. воспитание не означает, что вы все время террор устраиваете своему ребенку. Discipline just means that you wish to do something from your child will do, you will give reward. Это означает, что если вы что-то хотите от ребенка, чтобы он сделал, он сделает, и вот, You will give some gift. и вы дадите ему какое-то поощрение, подарок. But next time he doesn't listen to you, Но в следующий раз, когда он не слушает вас, then maybe you will become a little more, может быть, тогда вы a будете little angry. построже. But if he's or she is listening to you, you are in relax. Но когда он вас слушает, вы в спокойствии. So knowing how much heat to give and then knowing how much heat to reduce. Ну вот это вот понимание, как вот это прибавить температуру и как ее уменьшить, And not just always I must be on this high heat. а не все время создавать этот жар. See, when you cook food, Когда вы готовите еду, you cook on fire. готовите на огне. If you will cook for 3 hours, Если 3 часа готовите, food will become dry. то тогда она высохнет. Knowing the temperature То есть знание этой оптимальной температуры and knowing how long. и знать, как долго This is called держать discipline. на огне. Вот это означает Then дисциплину. we say you are a master. You know how to cook. И только тогда мы Вкусно. говорим, что вы мастер, что мы знаем, как готовить пищу вкусно. It doesn't only mean that cooking means on fire, high fire for 5 Это не hours. означает, что приготовить пищу, мы знаем, что ее готовят на огне, значит включить огонь. So this is what happens when the Western mind thinks about discipline.
Вот это происходит, когда западный ум думает о дисциплине. It thinks discipline means army discipline. И это означает, что эта дисциплина, это как в армии. This doesn't mean discipline. Но это не означает дисциплину. Maybe for army, again, for physical body, yes. Для физического тела, да, Because situation of war is another. потому что ситуация с войной это другое. You must be ready for all the worst in life. Вы должны быть готовы к худшему. So your training is such to prepare you for the worst in life. Поэтому и тренировка такова, чтобы вот этот худший момент вы могли. But if you are living in an environment where things are normal most of the time, Но если вы живете в атмосфере, когда все вещи, окружающие моменты в большинстве случаев нормальные, but you are always preparing yourself for the worst, но вы все время готовите себя к худшему, then of course you will lose taste in life. ну тогда, конечно, можно потерять вкус к жизни. So here is a problem of understanding the philosophy of what discipline and control means. То есть вот здесь вот неправильное понимание того, что означает контроль и дисциплина. You don't have to master the mind, you have to be friends with the mind. Вы должны... Discipline doesn't mean to master the mind. Дисциплина не означает подчинение ума, а означает To дружбу. Friends with the mind. Можно порадоваться, что есть вкусное мороженое, Надо но есть. сказать, что ну не сегодня, завтра можно. Ну, если есть вкусно мороженое, есть. Это одна. Можно. Но есть вкусно мороженое, и я буду есть каждый день, а 5 раз в день, Тут дисциплина. вот, это без дисциплины. Все равно радость должна присутствовать. Не закрывать себя, что не могу улыбнуться человеку. See, if life has color, Если жизнь имеет цвета, then the worst thing that you can do yourself то самое худшее, что вы можете для себя сделать, is to close your eyes with a strap. это завязать глаза. That life is colorful, but I will not see this color. То есть жизнь такая цветная, а я не буду видеть все это. It happens for people Это происходит с людьми, who, because cannot find balance in life, choose extreme over balance. которые, когда не могут найти баланса, идут в сторону какого-то экстремального, чего-то экстремального. For example, Что надо баланс. for example, social media. Например, социальные сети. So somebody is on social media and it becomes a bad habit. Кто-то, допустим, постоянно в социальных сетях, и это становится вредной привычкой. So disciplining will be to be on social media for 30 minutes and to close. Дисциплиной будет 30 минут в день находиться с социальными сетями, а затем закрывать. And extreme will be to just completely delete the program. А экстремально будет вообще полностью удалить. Delete the program, no social media, I will not see. То есть удалить себя от всего. But what happens in this process Но что происходит в этом процессе? is that inside the desire doesn't die. Что внутри это желание, оно не умерло. Посмотреть. And it begins to disturb you even more. И оно начинает раздражать вас даже больше, еще больше начинает. So вас. people who always tend to control themselves, control, Люди, которые контролируют себя настолько, are actually the people who are most aggressive in life. в действительности, Да. люди, которые имеют такую пассивную агрессию. Maybe they will release this aggression on their students or on their family or on their children. Возможно, эта агрессия потом найдет выход на семье, на учениках. Especially on the students this happens. Особенно на студентах это вымещается. That these teachers release their aggression on the students. Такие преподаватели вымещают свою агрессию на студентах.
Because all time they are just control. And when they see you cannot control, why you cannot control? То есть все время контролирует, а если вдруг почему? So again, the problem is again avidya, not understanding the concept correctly of control and discipline. То есть проблема опять о виде, это и неправильное понимание этой концепции контроля и дисциплины. Хорошо. Я еще думаю, что здесь какая-то должна быть возможность ошибаться. Как бы, да. Потому что без ошибок нет опыта. Или это неправильно? See, mistakes can happen till the time you are honest with yourself. Ошибки могут происходить до того времени, пока вы честны с собой. You cannot be dishonest and make mistakes. Вы не можете быть нечестными и делать ошибки. Oh, my teacher says you can 2 days in a week you can take break from yoga. Мой учитель говорил мне, что 2 дня в неделю можно не заниматься йогой. So today and tomorrow first will be break, then we will take. Тогда завтра, послезавтра перерыв, потом подумаем. Because he said 2 days. Потому что он сказал, 2 дня можно. So you are beginning with dishonesty. То есть вы начинаете с нечестности. You are letting your this avidya in the ego control you in this moment. Вы позволяете вот этому невежеству в эго контролировать себя в этот Oh, момент. teacher says sometimes you can eat ice cream. No, I will eat today. Учитель сказал, можно есть мороженое иногда, но сегодня поем. So inagda means 1 time in a day, every day. Иногда означает 1 день, каждый день. Один раз каждый день. 1 раз каждый день. Один день превращается в день сурка. So this is being not honest То есть это в этом случае вы не честны and just taking things out of context for your own comfort. и просто вырываете какие-то слова, мысли из контекста для того, чтобы свой собственный комфорт создать. И очень часто это происходит. If you move from this position, Если вы двигаетесь из этого положения, then no, you cannot make mistakes. то тогда здесь нельзя делать ошибки. If you are honest with yourself Если вы честны с собой, and you make mistakes, и вы everybody makes mistakes. все делают ошибки, Be strong. Without mistakes, there is no growth. без ошибок нет роста. But now you cannot say that my teacher says without mistake there is no growth. Но теперь вы не можете сказать, что раз учитель сказал, без ошибок не может быть роста, And 1 month you are not practicing. и 1 месяц вы не практикуете. And then you look at yourself in the mirror and he says without mistakes there can be no growth. I made this mistake but I will change one day. И через месяц вы смотрите в зеркало и говорите, ну ладно, без ошибок не может быть роста. And I made mistake, I understand. Я знаю, я сделала ошибку, месяц я все-таки не практиковала, But I will change someday. но я изменю себя. Maybe tomorrow. Да. Может завтра. Да. So this is going from a point of dishonesty. То есть тогда это вот уже исходит от нечестности Again, перед собой yam прежде всего. and niyam come here. И здесь яма и не яма. Satya, truth. То есть сатья, правдивость, честность с That собой. some characters you must have even before you begin the practice of yoga. То есть какие-то вещи должны быть уже сильны в вас еще до того, как вы, вернее, когда вы начинаете практиковать йогу. And honesty is one of them. И честность одно из этих качеств. А что означает слово «анади»? Ваша школа называется «анади» или Анади. Ну, принципиально очень. Бесконечно. See, nad means vibration. Над означает вибрацию, And and everything which begins и все, что начинается,
in its most cosmic form begins with a vibration. Из самой космической формы все началось с вибрации. Even if you take something physical Если даже взять что-то физическое and put it under a very strong microscope, и поместить это под какой-то очень сильный микроскоп, you will begin to see vibrations of energy. то можно увидеть вибрации в этом физическом материале. But everything begins with a vibration. Но все начинается с вибраций. But what begins this vibration? Но что начинает эту вибрацию? A vibration cannot begin a vibration. Вибрация не может начать вибрацию, Because then that again is a vibration. потому что это опять же вибрация. So there is something which is even more deeper than the level of vibration, И есть что-то, что даже глубже уровня вибрации. which begins the vibration, То, что дает начало вибрации. which is on the level not of nad, И это не на уровне звука вибрации, nad, which is vibration, не на уровне вибрации, but on a level of anad. а на уровне над вибрацией. Anad. Even more deeper than the vibration, something which begins the vibration. То есть что-то, что еще глубже, чем вибрацию, то, с чего все начало изначало. So somebody who understands this then becomes anadi. То есть кто-то, кто понимает это, становится анад. So this is the meaning of. А можно вопрос? Вот насколько переводы, допустим, в Бхагавад-гите, те, что есть у нас в книжных магазинах, вот соответствуют вообще древнему писанию, истокам? If we will take Bhagavad Gita from our bookshops with this modern translation, it will mean the same which was in classical text of Bhagavad See, Gita. a teacher is always important to give you context. A living teacher is important to give Живой you. учитель все-таки все равно всегда очень важен, чтобы дать вам правильный контекст направления, потому что вы читаете. Because можно all что-то не these понять. books can be understood in 1000 different ways. Потому что все эти книги могут быть поняты вообще в 1000 разных. Это книжка про войну, практически, да? Войну. А она же какая-то... Нет, ну просто интересно вот сам перевод, насколько вот, ну, хотя бы. So, Может быть точен, а Перевод. именно как кто его... so any book with a translation will Живой учитель, конечно. will open your mind to some level. То есть просто живой учитель может открыть Book, ваш... book. A book. Книга может открыть ваш ум на какой-то уровень, But it will not give you answers to your practical questions. но книга не даст вам ответы на ваши практические вопросы. So some progress will happen, То есть какой-то прогресс, безусловно, будет, прочитав. but complete understanding might or might not come through just reading the book. Но полное понимание того, что все-таки там какой смысл там заключен, может возникнуть, а может и нет. So always read. Всегда читайте. Читаю. Да, always read. Я Нет, почему, ну что- перевод, трудности перевода, конечно, бывают, но в основном-то совпадает. совпадает. Да, Also a problem with translation is Просто еще многие вставляют туда еще свое какое-то понимание, как это все Is that- происходит. that there are a lot of concepts in Indian spirituality И есть еще много всяких концепций в индийской духовности, which do not have translations in Western culture. которые не нашли перевода в западной культуре. Because there is not this concept in the Western thinking. Потому что в нашем западном уме просто нет этой концепции вот, And you в этом can- направлении размышлений. And you can only give words to concepts. И нужно только давать слова для концепции, для определения. What are words? They just explain concepts. Что такое слова? Это объяснение концепции. But if a concept is missing in a culture, Но если сама концепция утеряна в культуре, then these words will not give отсутствует, не утеряна, отсутствует, then these words will not give you any meaning.
то тогда эти слова не будут иметь никакого смысла. You will just understand them literally. И вы будете просто Logically. литературно-логически понимать. So a living teacher is important to help you bring that concept first. То есть живой учитель важен для того, чтобы для начала вот эту концепцию дать. So this is important. Вот это важно. For example, the book can keep speaking about the mind. Допустим, в книге рассказывается об уме. And the Western person might begin to just understand this mind always as brain. И западный ум понимает ум как мозг. And he will just, as book says, the brain is doing this, the brain is doing this, the brain is doing this, the brain is doing this. И в книге написано, мозг это делает, это. Where the book is the original text is saying the mind is doing this. А в оригинальном тексте говорится о том, что это ум делает это. So first then a teacher is required who will explain you the difference between brain and the mind. Ну, для начала, в общем, надо, чтобы вам объяснили разницу между умом и мозгом. So that this concept first comes into you, into Чтобы your understanding. концепция сначала была понятна, а потом уже на основании этого дальше. Можно еще маленький